Всем привет! Мы находимся на выставке «Стройндом», которая проходит в Санкт-Петербурге в начале 2021 года. Начался банный сезон, и все покупатели ломают голову над огромным изобилием выбора банных печей. И на выставке мы показываем самые актуальные, самые трендовые новинки банного рынка. Мы покажем новые материалы, новые технологические решения, новые дизайны, новые модели. Welcome на наш обзор! С этой стороны стенда мы представляем печи для русской бани от компании Grilt из города Уфа. И начнем наш краткий обзор с печи, которая произвела маленькую революцию в банном мире. Это печь Комета Вега. Ее звук стал уже легендарным, они только что стихи не пишут. Уникальна эта печь тем, что помимо необычного дизайна, она выдает еще замечательные показатели пара. И фишка в том, что вам не нужно знать о том, как добиться тех самых кондиций русской бани. Вы просто начинаете ее топить, и все, и получаете удовольствие. Замечательно. Печка комбинированная, очень быстро готовит парное помещение за счет небольшого кожуха конвектора. Ну а конвектор в виде кометы – это уже сетка-каменка, которая гасит жесткое инфракрасное излучение от топки. Пар можно получать из нескольких мест. Первое – влажный, обильный, видный пар с внешней каменки. И с закрытой каменки имеется два дозатора на разные уровни каменки. Нижние камни, которые разогреваются до максимальной температуры в районе 500 градусов, и верхние, которые чуть-чуть похолоднее. Поэтому здесь есть место экспериментам, и вы можете выбрать тот пар, который вам наиболее по душе. Следующая печка от компании Grilt – это печь Violet. Мало того, что она выполнена в уникальном дизайне, такого вы больше не встретите на банном рынке, так у нее еще есть другая уникальная особенность. Эта печка идет в комплекте сразу с камнями. Камень, который поставляется в комплекте с этой печкой, это жадеит. Это очень прочный, красивый камень. Камень засыпается в эти металлические ламели, которые располагаются по периметру всей печи и покрывают весь кожух-конвектор. То есть такая печь не конвекционная, и воздух в парилке пересушен не будет. Печь также укомплектована закрытой каменкой и двумя дозаторами, которые подают воду на разные уровни разогретого камня. Двигаемся дальше. Перед вами та же самая Комета Вега, но в облицовке из натурального камня. В данном конкретном случае этот камень-змеевик толщиной 3 см. Также есть модификация в камне серпантинит, вот здесь его образец. Печь точно такая же, как и с металлическими ламелями. Единственное ее отличие в том, что при такой комплектации конвекция заглушена практически на 90%. Да, такая печка будет более длительно нагреваться, но и тепло, исходящее от камня, более комфортное и приятное. У этой модели также очень актуальная комплектация в плане оформления выносного топливного тоннеля. Это комплектация Window, дверь со стеклом и с металлическим порталом. Это для тех, кто хочет два в одном. И камин в предбаннике, и хорошая русская печь в парилке. Ну и последняя, самая топовая модель – это Grilt Retro. Ее особенность в том, что она полностью сделана из нержавеющей стали и подходит для использования в коммерческих банях. Внутри у нее также находится закрытая каменка. И преимущество данной конкретной модели в том, что верхняя часть печи, по сути, является единой воронкой. Еще одна интересная, оригинальная особенность этой печи в том, что у нее есть встроенный климат-контроль. Обратите внимание на эту сторону печи. Вы увидите вентиляционные решетки, которые при полностью открытой заслонке позволяют с помощью конвекционных потоков более интенсивно нагревать парное помещение. Вы экономите просто время. Когда ваше помещение нагрелось до той температуры, которая вам комфортна, вы просто перекрываете эти заслонки, и тогда идет режим теплонакопления. Причем при закрытых заслонках каменка внутри нагревается до более высоких температур. Поэтому эта печь достойна, безусловно, внимания для всех любителей русской бани. Рекомендую. Но это еще не все. Если мы посмотрим на печь с этой стороны, вы можете увидеть специальные круглые заглушки. Для чего они? С помощью этой системы вы можете подключить подачу свежего воздуха в парное помещение и направить его либо в то помещение, где стоит печка, либо с помощью отвода сделать приток воздуха в смежное помещение, тем самым часть мощности печи направив на отопление другого смежного помещения. Надеюсь, этот обзор был полезным и не скучным. А если у вас остались вопросы, вы можете спросить их в комментариях,
либо позвонить по любому номеру нашей сети. Также вы можете легко прийти в любой магазин, где работают суперспециалисты своего дела. Подберем, подскажем, расскажем. Хорошего вам пара. Пока!